Добрый вечер. Меня зовут Лев Антон, я занимаюсь каминами и барбекю в Санкт-Петербурге и Ленинградской области. На данный момент мы находимся на объекте в городе, на самом верхнем этаже здания, не буду больше конкретизировать. И мы реализуем проект камина трехстороннего с трехсторонней топкой. Соответственно, с заказчиком мы согласовали 3D-визуализацию, после чего мы понимаем, какие у нас пропорции и габариты этого камина. У нас есть более четкий, точный, подробный чертеж уже технической части со всеми привязками вплоть до с точностью до миллиметра. И на данный момент мы на начальном этапе подготовки конвекционного короба. Так как это камин с кассетой, у него должен быть подготовлен хороший заизолированный конвекционный объем, который находится внутри вот этой вот части камина. Соответственно, конвекционный объем, что он из себя представляет? Теплый воздух, когда нагревается внутри этого короба, выходит через специально отведенные места вент-решетки наверху короба, через вент-решетки. И таким образом происходит естественный поток холодного воздуха, прогреваясь, он уходит, превращается в горячий. На данный момент мы уже сделали с напарником трубу, подключили к уже имеющемуся дымоходу на крыше. Для нас строители заказчика подготовили вот такой вот очень хороший четкий вырез в стене железобетонный. И мы сейчас подготавливаем конвекционный объем, используем хорошую, качественную датскую вату Rockwool Firebuds 110. Производство дальнее. Соответственно, на данном этапе мы уже можем примерять кассету. Кассета, кстати, итальянская, трехсторонняя, дорогая, качественная. Она оснащена ножками, и на этих ножках имеются колесики. Соответственно, при весе в 300 кг я ее совершенно спокойно могу двигать и примерять. В этом видео, я думаю, что мы закончим с вами рассказом о том, что вот такой вот у нас имеется элемент из нержавеющей стали. Это вьюшка, интегрированная в колено. Достаточно сложный элемент, но изготавливается по спецзаказу. Соответственно, вот этот вот длинный штырь, он выходит из короба, и у заказчика есть возможность открывать и закрывать, это как бы шибер камина. И в следующем видео мы уже с вами посмотрим, когда мы с вами соединим кассету с дымоходом и будем дальше формировать конвекционный объем. Спасибо!